Говорит аль-кабирату салисата валь ишрун аль-ямин аль-гамус. Следующий большой грех, который приводится у нас в книге под номером 23, аль-ямин аль-гамус, то есть лживая клятва. Каля Абдулла ибн Амр ани наби саллаллаху алейхи вассалям. Приходит со слов Абдуллаха ибн Амр ибн Аса радийаллаху анхума о том, что пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: аль-кабаир, большие грехи это аль-ишраку билля, предавать Аллаху сотоварищей, то есть совершать многобожие, уакукуль валидейн, и ослушаться родителей, уакатлюн нафс, и убивать душу, валь-яминул гамус, и совершать ложную клятву. Когда человек клянется Всевышним Аллахом субхану ва тааля, но клянется ложно, не на правду, а на какую-либо из лжи. На этот хадис приходит у имама Аль-Бухари со слов Абдуллаха ибн Амр ибн Аса. Говорит имам Аз-Захаби, раваху Аль-Бухари. Хадис приводит имам Аль-Бухари. Аль-ямину аль-гамус аллати ютааммаду фиха аль-казиб. Говорит, что такое ложная клятва? Это такая клятва, в которой человек произносит слово клятвы, то есть говорит клянусь Аллахом, фи аль-казиб, но относительно чего-либо ложного. Говорит, клянусь Аллахом, я видел, как такой-то убил такого-то. Клянусь Аллахом, я не совершал такого-то. Клянусь Аллахом, я не должен ему ничего из денег и что-либо подобное. Это называется ложная клятва. Говорит, суммият гамусан лианна тагмисун халиф филь исм. Почему она называется гамусан? Слово гамаса, то есть окунать. Потому что она окунает клянущегося в грех. И второе мнение, то, что она окунает клянущегося в огонь. То есть за этот грех, который он совершил. Вакаля набию саллаллаху алейхи вассалям, сказал пророк саллаллаху алейхи вассалям, каля раджуль, валлахи ла яхфируллаху ли фулян. Однажды один из людей сказал: клянусь Аллахом, Аллах не простит такого-то. Факаля Аллаху Та'аля, и тогда Всевышний сказал: ман заллази ята'алля алейя. Кто это такой, который клянется на меня? Анни ла ахфиру ли фулян. То, что я не прощу такого-то. Кад гафарту ля ва ахбатту амалят. Вот как раз его я и простил, а твои все дела сделал тщетными. На этот хадис приходит у имама Муслима со слов Джундуба ибн Абдилля ибн Суфьяна аль-Баджали. Здесь необходимо обратить внимание, что вот этот вот сподвижник Джундуб ибн Абдилля аль-Баджали нередко приписывается к своему деду. То есть говорится Джундуб ибн Суфьян аль-Баджали. То есть не нужно путать, это не два разных сподвижника, это один и тот же человек. Иногда про него говорят Джундуб ибн Абдилля аль-Баджали, а иногда говорят Джундуб ибн Суфьян аль-Баджали. Значит, на что у нас указывается в этом хадисе? То, что человек не должен клясться на Всевышнего Аллаха субхану ва тааля. Ат-та'алли это и есть аль-халиф, то есть клятва. Когда человек клянется и говорит: клянусь Аллахом, Всевышний сделал так-то, клянусь Аллахом, Всевышний совершил то-то и тому подобное. Так что относительно этого нет точной убежденности. Человек в этом клясться не должен, потому что это его клятва, это его слово может погубить его как ближнюю жизнь, так и следующую. Видишь, этот человек вот этим вот словом, клянусь Аллахом, Аллах не простит тебе или не простит такому-то. Человек этим словом погубил как свою ближнюю жизнь, так и следующую. Всевышний Аллах субхану ва тааля сделал все его дела тщетными. Вакаля саллаллаху алейхи вассалям, и сказал пророк саллаллаху алейхи вассалям: салясатун ла юкаллимухум Аллах йоум аль-кияма, ва ла юзаккихим, ва лахум азабун алим. Тремя людьми Всевышний Аллах субхану ва тааля не заговорит в судный день и не очистит их, и им будет мучительное наказание. Не имеется в виду три конкретных человека, имеется в виду три вида людей. Кто такие вот эти три вида людей, с которыми Всевышний Аллах субхану ва тааля не заговорит в судный день и не очистит их, и им будет великое мучительное наказание? Первый этот аль-музбиль изара, тот, который опускает свою одежду ниже щиколоток. Имеется в виду мужчина. Мужчине запрещено опускать свою одежду ниже щиколоток. Говорит уаль-маннан, также аль-маннан. Маннан это тот, который попрекает других за те услуги, которые он оказал. Я помог тебе тогда-то тем-то, я оказал тебе такую-то услугу и тому подобное. И этим самым упрекаешь этого человека, которому ты эту услугу оказал. Этот называется аль-маннан. Такой человек, с ним не заговорит Аллах субхану ва тааля в судный день и не очистит его, и ему будет мучительное наказание. Валь-мунфику сил'атаху биль-халифиль казиб. А также третий человек, это тот, который распродавал свое имущество, распродавал свой товар посредством ложной клятвы. Клянусь Аллахом, этот товар наилучший. Клянусь Аллахом, это хороший товар. Клянусь Аллахом, это качественный товар. Клянусь Аллахом, это поспевший, созревший продукт или фрукт и тому подобное. И обманывал, когда торговал. Так, что касается вот этого вот хадиса, то он приходит у имама Муслима со слов Абу Зарра аль-Гифари и является достоверным. Говорит Уаниль Хасан ибн Убайдилля ан-Нахаи. Приходит также от Хасана ибн Убайдилля ан-Нахаи, от Саада ибн Убайды, от ибн Умара радийаллаху анхума, о том, что пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: ман халяфа би гайрилля факад кафар. Тот, который поклялся не Аллахом, тот стал неверующим. Уафилав факад ашрак. Тот стал многобожником. Имеется в виду, совершил неверие, совершил многобожие. Не имеется в виду, что он за клятву не Всевышнему Аллаху субхану ва тааля, что человек становится неверующим или многобожником. Но имеется в виду малое неверие и малое многобожие. Кроме как, если человек действительно возвеличивает того, кем он клянется, так же, как возвеличивает Аллаха или даже больше этого. Это можно заметить на чем? На
могилопоклонниках и тому подобных людях. То есть, когда ему говорят, поклянись Аллахом, что ты такое-то не совершил. Он говорит, клянусь Аллахом, я такого не совершал. Ему говорят, поклянись таким-то праведником, что ты такого не совершал. Говорит, нет, я им клясться не буду. То есть, зная, что он действительно, что это дело совершал, не боится клясться Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля ложно, а вот этим вот праведникам, который в могиле, которому он поклоняется, боится клясться ложно. Это о чем говорит? Что этого праведника он возвеличивает больше, чем возвеличивает Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Такой человек, безусловно, становится неверующим. Говорит имам Адз-Захаби, иснадуху аля шарты муслим. Этот иснад соответствует условиям имама Муслима, рахимахуллах. Нам этот хадис приходит у Абу Дауда, а также у имама Ат-Тирмизи со слов Ибн Умара и является достоверным хадисом, соответствует условиям имама Муслима, и шейх Аль-Албани этот хадис привел в своей сильсиле ас-Сахиха под номером 2042. Так, значит, что в нем приходит? Тот, который поклянется не Аллахом, тот проявил этим самым неверие или проявил многобожие. Говорит Вакаля, саллаллаху алейхи вассалям, и также сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ман халяфа аля ямин, лияктати'а биха мал амри'ин муслим, лаки Аллах, ва хуа алейхи гадбан. Тот, который поклянется ложной клятвой, для того, чтобы этой клятвой забрать что-либо из имущества мусульманина, то он встретит Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля так, что Всевышний будет на него в гневе. Киля ва ин кана шей'ан ясира, и тогда люди спросили, о посланник Аллаха, даже если это будет что-то небольшое, что-то ничтожное, малое, сказал ва ин кана калибан мин арак, сказал, даже если это будет веточкой сивака. А этот хадис приходил уже у нас ранее по книге, также неоднократно, приходит он у имама Муслима со слов Абу Умама аль-Бахили, радийаллаху анху. Говорит, «Васаха таглизу исмиль халиф казибан бад аль-аср ва инда мимбари Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям». Приходит, говорит, достоверно, что клятва клятве рознь. Если человек поклянется ложной клятвой, то это большой грех. Если же он поклянется ложной клятвой после асра или около мимбара посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, то этот грех является каким? Еще более великим. Грех увеличивается в зависимости от того, в какое время человек ложно поклялся и в каком месте он также ложно поклялся. Что касается того, что ложная клятва около мимбара посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям является большим грехом, более большим, чем просто обычная ложная клятва. Это придет у нас далее здесь по книге у имама Адз-Захаби. Что касается того, что ложная клятва после намаза аср также является более великим грехом, чем просто ложная клятва, этот хадис приходит у имама Аль-Бухари, а также у имама Муслима со слов Абу Хурайра радийаллаху анху. В нем приходит «Ла юкаллимухум Аллах, ва ла янзуру илейхим, ва ла юзаккихим, ва лахум азабун алим». То есть опять-таки группа людей, с которыми не заговорит Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, не посмотрит на них и не очистит их, и им будет мучительное наказание. И из этих групп людей раджулюн баа раджулян сил'a ба'д аль-аср, фахаляфа билля, ла ахазаха биказа, ва каза, фасаддакаху, ва хуа аля гайри далик. Говорит, этот человек, который продал какой-либо товар другому человеку после намаза аср, и поклялся Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля, что он взял этот товар по такой-то и по такой-то цене. То есть говорит, клянусь Аллахом, я не завышаю тебе цену. Этот товар стоит 200, я сам его купил за 190. И он в этом соврал и обманул после асра, то с ним Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не заговорит в судный день, не посмотрит на него, не очистит его, и ему будет мучительное наказание. Хадис понятен или нет? Хадис, иншаллах, понятен. Значит, особая тяжесть этого греха ложной клятвы распространяется на время, которое после асра, потому что это время особой священности, то есть не как остальные времена перед Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля. Вакаля саллаллаху алейхи вассалям, и также сказал пророк саллаллаху алейхи вассалям, ман халяфа факаля фи халифихи билляти валь узза фалякуль ла илляха илляллах. Тот, который поклянется и в этой своей клятве скажет, я клянусь латам или аль-узза, то есть какими-либо божествами, кроме Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, то пусть скажет, нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха. Муттафакун алейх. Этот хадис приходит у имама Аль-Бухари, а также у имама Муслима, нам со слов Абу Хурайра радийаллаху анху. То есть, если человек совершит многобожие, сказав, я клянусь папой, я клянусь солнцем, я клянусь хлебом, я клянусь еще чем-либо, то есть из тех предметов, которыми люди любят клясться, распространено у них на языках клятвы этого, то человек должен искупить свое многобожие чем единобожием и сказать ля илляха илляллах. Нет божества достойного поклонения, кроме Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Ва кана мин ас-сахаба радийаллаху тааля анхум ман хуа хадису ахдин биль-халифи биха. Говорите, даже среди сподвижников такое встречалось, что если кто-либо принимал ислам после многобожия и был еще недалеко от многобожия, и вот эти вот ложные клятвы у него еще оставались на языке, то есть он еще не успевал от них отвыкнуть, фаруббама сабакаху лисануху иля аль-халифи биха. Говорит, происходило иногда или изредка такое, что на языке происходила такая клятва, ложная клятва, от которой он еще не научился отвыкать, то есть клятва какими-либо божествами, не отвык еще от нее. Фалюбадир би каули ла илляха илляллах.
Аллах, то приходит от сподвижников то, что они сразу произносили ля иляха илляллах, нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха. Такое пришло сразу от целой группы сподвижников, то, что от них происходило такое или могло такое произойти. И это известно, то есть если человек принимает ислам, и, допустим, был человеком, который много сквернословил во время джахилии, например, то человек не может отказаться от этого за один день, за неделю и так далее. Но это привычка, которая у него глубоко в нем, что называется так, или он сильно к ней привык, человек отвыкает от нее со временем. Поэтому это тоже касается чего? Ложных клятв. Если человек поклянется кем-либо, кроме Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, или чем-либо, то после этого ему необходимо сказать «Ля иляха илляллах». Говорит у анин наби, саллаллаху алейхи вассалям, каль, и пришло также от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, как раз тот хадис, о котором мы говорили выше, «Ля яхлифу абдун инда хазаль мимбар, аля яминин асима, валу аля сивакин радбин, илля ваджибат лауннар». Говорит, если человек поклянется около моего мимбара ложной клятвой, даже если эта клятва будет относительно свежего сивака, то есть для того, чтобы забрать сивак. Что такое сивак? То есть веточка, которой человек чистит зубы. То есть если человек поклянется ложно, даже из-за того, чтобы, или для того, чтобы забрать свежий сивак у своего брата ложно, около мимбара пророка, саллаллаху алейхи вассалям, илля ваджибат лауннар, обязательно огонь станет для него обязательным. Что сказать относительно другого вида имущества, которое больше по ценности, нежели сивак. Нам этот хадис приходит у имама Ибн Маджи, а также у имама Ахмада, и назвал его шейх Ал-Албани также достоверным. Приходит со слов Абу Хурайра радийаллаху анху. Говорит имам Аз-Захаби, раваху Ахмад фи муснаде. Этот хадис передает имам Ахмад в своем муснаде. Хадис является каким? Является достоверным со слов Абу Хурайра радийаллаху анху. Так, это что касалось ложной клятвы и тех контекстов, которые пришли относительно ложной клятвы в Коране и в сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Так, время у нас подошло, давайте остальные большие грехи, их разбор оставим, иншаллах, на следующие уроки. Би'изниллях. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх.